Анатолий Иванович э, готов. Бусик ответит на ваши э, вопросы. Но перед этим мы попросим поделиться впечатлением объясняется. И я без комментария назову. Донецк 2-1, Алчевск 2-1, Чернигов 4-2. Идет к тому, что, конечно, команда, если брать сегодня чемпионат, это чемпион первой лиги. Как мне? Ну то, что касается игры, команда Чернигов очень серьезный оппонент. Они не зря последние три тура не пропускали даже мячей. Организация очень хорошая, тренер опытный, игроки достаточно много прошли разные различные уровни сборных, И опытные игроки премьер-лиги играли, тот же Мельник, тот же Лешаков. Поэтому, как вы видели, сложилось не все так, как мы считали, вернее, как мы рассчитывали. Но э, если брать в целом, конечно, первый тайм мы играли, а второй тайм был э, тоже играли, но на уровне где-то второй лиги. Поэтому нервотрепка такая. Но тем не менее, я рад, что выдержали и смогли отыгрывать мячи. Рад, что ребята выдержали и очень много сил положили физических, в физическом плане выдержали эту нагрузку. Ну и естественно желаю дальнейших успехов и Саше Ребаконью, и команде Десны. А мы будем готовиться к следующим турам, которые у нас остались. Иванович, вы буквально в часе, за день. Добрый, спальни сейчас она два тайма, разными двумя составами чем это было вызвано то ли это действительно так вот появлялась вещь когда вы возглавили команду так, что там 30 тысяч человек уже было в заявке значит, и для вас в тот момент было вот, разобраться с этим потенциалом и кто там чего стоит. И вот эта игра тоже это в этом плане? Проводит. Ну если концовки концовке вопроса, то это игра в рамках подготовки в микроцикле, в игре с Десной, то, что касается количества людей, которые были в заявке и так далее, ну половину из них я знаю и по прошлой работе, и по многим другим командам приходилось работать, поэтому там трудностей не составило. Единственное, что не, не просто дается, это философию поменять игры и организацию игры. Потому что, вы видели сами, даже сегодняшняя игра дает много пищи для размышлений. Таким образом, делать так, чтобы команда росла и э, достигала результата более качественно, чем было достигнуто сегодня. Вопрос, пожалуйста. Питання, то само недавно оцінити, то до цього була найкращою командою в захисті, то тобто, виготувалися довго не важко. На полі вийшло 4 голи. Це якби, ну скажімо так, ваша атака настільки сильна? Чи вот завершили святой криза? Ну, я думаю, що по сьогоднішній грі то наша атака оказалась сильней, так как змогла забити два мяча. Но самое главное не количество забитых мячей, а мы настраивали команду на то, что будет непросто, но не думали, что будет так непросто на первой минуте уже пропустить мяч. Достаточно квалифицированно играет впереди команда Дисней, и в том числе на втором этаже. Со стандарта мяч, как мне кажется, не совсем может быть, логичный был с точки зрения нашей обороны. Но, тем не менее, сегодня, как вы, отвечая на Ваш вопрос, сегодня группа атаки у «Звезды» выглядела, наверное, чуть предпочтительнее, чем у «Десны». А Вы ожидали то, что получилось так, что «Двагома» левого фланга часто были провалы. Вы изучали вы... Вы что ну, если... да, проходить? Если вы имеете в виду, что с нашего левого фланга организовались а, З... а, давайте... атаки, да. И... э... игрок, капитан команды нашей, Рома Бочков, только две недели пропустил. Это его вторая игра. Мы понимали, вы видели, что не зря была осуществлена замена в середине второго тайма. Он вообще поплыл, выражаясь футбольным языком. Но в любом случае выполнил то задание, которое было. Наверное, не так, может быть, качественно, как нам хотелось в плане страховки всех этих проезженных и отполученных еще вопрос. Анатолий Иванович, тогда я хочу вам что пожелать. Вы, конечно, приедете в Чемнигово. В следующем чемпионате, пускай это будет не осень, адрес вы проезжаете, тогда вы будете досрочно уезжать путевкой пример. Ваши слова до да Бога, mm -hmm. мы будем к этому прилагать какие-то посильные усилия и возможности наши использовать. Хорошо.